Всем привет, дорогие друзья, болезнь. Сегодня будем смотреть видео о чем? Ну, например, кстати, у меня новый свитерик. В моем новом свитере. Сегодня я расскажу о нем побольше. Вот. Извините, что я так только снимала видео, хотя я сняла давно. Алло. Чего? Ничего не понятно. Кто это был вообще? Всем привет, друзья, с вами Полезно, с вами троллить мою кошку Пушинку. Так, погнали. Сейчас я буду делать кое-что на моем телефоне. Потом покажу вам. Простите, у меня такие большие руки. Ну ладно. Угомонилась я. Заходим в такое приложение. Так, давайте через 1 секунду нам позвонит. Короче, на нее это не действует. Тогда подойдем к нему. Здесь сейчас я видео видите. Думаю, давайте вот так. Сюда ушли. Сюда давайте. Так. Сюда давайте. Вот так. Кстати, тут положение много говорят. Так, давайте. 5 сек, ладно? Я переменю на другую кошку. Купилась, блин. Простите. Купилась все-таки. Советую вам такое же приложение, если у вас есть кошка. Короче, давайте она сейчас просто отсюда быстренько выйдет из нашего домика с котями. С котями. Котика. Иди прогуляйся. Ты уже сиси. Сейчас. Блин, котя одна вышла. Одна котя вышла. Вот это. Вот это котя. Вот это котя. Вот. Сегодня котя с вами будем снимать видео. Какая котя? Смотрите, какая котя. Смотрите, какая котя. Какая котя. Она... Ты не закрывай мне тут... Блин же по хвост, иди отсюда. Быстро. Как сказала. Где? Не закрыла, она камеру закрывает. Такая. Сикая. Это она такая няшная, блин. 5 глаз, открой этот глаз. Серьезно, нормально. А мы подводим это видео к концу. Если вам понравилось это видео, ставь лайк, подписывайся на мой канал. Потом я сниму видео прикол. Ладно. Всем пока-пока. Черная тень.